Здравствуйте, на телеканале «Новый век» программа «Вызов 112», в студии Сергей Хайдаров. И сегодня мы расскажем, как небольшая авария может обернуться для водителя огромными тратами и уголовным делом. Видите результат? Да. 1155. Пришли поиграть, заплатили деньги, но персонал киберкафе посчитал это неспортивным поведением. Себя в баре наливает, гостей поет, потом выгоняет их и деньги не возвращает. И что такое? Чем же закончился конфликт? А также убийство или самооборона. Мою жену предъявлено меня обвинение по части 1 статьи 105 не признаю. Женщину обвиняют в том, что она зарезала своего мужа. Это и не только прямо сейчас. Небольшая авария на улице Рауиса Гареева может обернуться для предполагаемого виновника огромными финансовыми потерями и уголовным делом. Водитель Kia Ceed, выехав со двора, лоб в лоб врезался во встречную Тойоту. Прибывшие на место инспекторы заметили, что мужчина, управлявший корейской иномаркой, имеет признаки алкогольного опьянения. А когда проверили документы, поняли, что попадается нетрезвым за рулем он уже не в первый раз. Айгуль Батрудинова подробнее. Дверь, говорю, отпусти. Настроения общаться со съемочной группой у водителя Kia не было. Объяснить произошедшее он не хотел и всячески скрывал лицо капюшоном. Ситуацию прояснил мужчина, управлявший Тойотой, и рассказал, что ехал прямо, пока с прилегающей территории ему прямо в лоб не выехала Kia. Вон оттуда он выезжал, со двора. Я остановился, думаю, ладно, это развернется. Ну, может быть, мало ли что в жизни бывает. Нет, он... К нему подошли, что он... Он говорит, ты что на встречную полосу выехал? То, что водитель Kia не трезв, сомнению ни у кого не вызывало. Мужчина имел все признаки алкогольного опьянения. В дальнейшем эти подозрения подтвердил и алкотестер. Видите результат? Да. 1155. По предварительным данным, мужчина уже попадался нетрезвым за рулем в декабре минувшего года. Прав его решили, но водительское удостоверение он так и не сдал. Теперь за повторную езду пьяным ему может грозить уголовная ответственность. Закон предусматривает за это штраф от 200 до 300 тысяч рублей, лишение прав до 3 лет, а также лишение свободы на 2 года. Айгуль Батрудинова, Айрат Назипов, Наиль Абдулин, Вызов 112. Лада Гранта и Kia Rio столкнулись поздним вечером на улице Восход. Обоих участников аварии от серьезных травм уберегли сработавшие подушки безопасности. В результате аварии движение на этом участке дороги было полностью перекрыто. Автомобилисты искали пути для объезда аварии. Обе машины получили сильные механические повреждения. Их водители ждали приезда эвакуатора, чтобы освободить проезжую часть. Многокилометровый затор образовался сегодня в самом центре Казани. Причиной послужило столкновение 4 машин на улице Вишневского. Водитель Volkswagen Polo просто отвлекся от дороги и не увидел, что машины впереди остановились на красный сигнал светофора. Удар оказался такой силы, что автомобиль виновника столкновения ездить больше не может. Пришлось вызвать эвакуатор. Подробности узнавал Салават Мухаммадулин. А это водитель сидит? Может быть, с ним пообщаться? Ну, как говорится, сейчас не в состоянии. Друг водителя Volkswagen как мог ограждал от внимания виновника происшествия, утверждая, что мужчина плохо себя чувствует. Но от предложения вызвать скорую помощь он сразу отказался и все же промолвил пару фраз о своем состоянии. Не пострадали сами, но самое главное. Нормально. О деталях столкновения рассказал водитель автомобиля Kia Rio. В заднюю часть его машины и пришелся основной удар. Люди с гор ездить не умеют. А, то есть Volkswagen последний догнал всех, получается? Да. А там пробка была, что ли, или что? Нет, все стали в стафоре, он просто летел, даже, по-моему, не тормозил. Не сбавляя скорости, мужчина протаранил заднюю часть Kia. Ее, в свою очередь, отбросило на впереди стоящий кроссовер этой же марки. По принципу домино досталось и Мерседесу, но ему повезло больше всех. Из повреждений у немецкой иномарки оказалось только несколько царапин на заднем бампере. К слову, все участники ДТП после оформления своим ходом покинули место столкновения, а водителю Volkswagen пришлось одному дожидаться эвакуатора. Салават Мухаммадулин, Ленар Геннатуллин, Константин Бушуев, Вызов 112. Один человек пострадал в результате пожара в квартире дома на улице Короленко. Хозяин квартиры, пенсионер, выбраться из задымленной горящей квартиры сам не мог. Его вывели на улицу спасатели и передали его в руки медиков. С ожогами пострадавшего доставили в 7-ю городскую больницу. О причинах произошедшего Айгуль Батрудинова. Они
как раз ее, не взламывали, а открывали. По-моему, это МЧС. О возгорании в соседней квартире многие жильцы узнали, лишь услышав шум в подъезде и увидев людей в пожарной форме. Огонь вспыхнул около 9 часов вечера. Хозяин квартиры – пенсионер. Самостоятельно выбраться на улицу он не мог. Спасатели надели на него кислородную маску и вывели на улицу, где и передали медикам. С ожогами его доставили в 7-ю городскую больницу. Соседи признались, что давно ждали чего-то подобного. А из-за чего загорелось, не знаете, да? То есть выпил. Да. Курил, употребляет. Площадь возгорания составила 2 квадратных метра. Тем не менее, последствия коснулись не только хозяина квартиры, но и соседей снизу. Они остались без электричества и спокойного сна. Вдруг на голову капает, и на койку капает. Эвакуация жильцов не проводилась. Что стало причиной возгорания, выясняют пожарные дознаватели. Айгуль Бадрудинова, Айрат Назипов, Наиль Абдулин. Вызов 112. Неспортивным поведением посчитали сотрудники киберкафе на проспекте Имашева желание 2 молодых людей поиграть в любимые игры. Собственно, заведение предназначено как раз для игр. Но посетители, как определили сотрудники кафе, были нетрезвы и отказали им в удовольствии. Клиенты считали иначе, тем более, что заплатили за отдых деньги, но услуг не получили. В итоге полиция и взаимные претензии. История конфликта у Рамиля Шайдуллина. Себя в баре наливает, гостей поет, потом выгоняет их и деньги не возвращают. И что такое? Конфликт между персоналом заведения и посетителями начался чуть ли не сразу с прихода 2 молодых людей. Они зашли в киберкафе поиграть в любимые игры. Закинули деньги на счет и хотели провести хорошо время, но администрация заведения аннулировала счет клиентов и попросила их покинуть здание. От мужчин исходил запах алкоголя, что запрещено правилами кафе. Пьяным не место в киберспорте. Сидеть за пьяным за компьютером нельзя. Им объяснили это, кассир объяснил то, что нельзя. Но тут есть у каждого клубная карта, в которой они могут сесть за любой компьютер и поставить себе время на любой компьютер. Они закинули деньги на карту, так можно. Хоть ты пьяный, хоть ты не пьяный, без разницы. Они закинули деньги, но их предупредили, что даже если вы закинете деньги на карту, вы не имеете права в нетрезвом виде использовать их. Они все равно использовали. Но посетители жаловались не только на рухнувшие планы. Деньги, уверяют, им не вернули. Нам отказали в вызове старшего администратора, это раз. Вернули деньги, это 2. И в-третьих, просто-напросто в хамской форме. Нас, как говорится, чуть ли не послали. Посчитав, что раз заплатили, то должны что-то получить. Мужчины взяли терминал и вышли с ним на улицу. Персонал такую самостоятельность не оценил. На улице завязался словесный конфликт. Вскоре приехали сотрудники охранного предприятия и полицейские. При этом мужчины утверждали, что красть терминал они не хотели. Для привлечения внимания они не хотят с нами разговаривать. Давайте называйте. Не дам вам работать тогда. Да? Взял аппарат. Позовите там старшего администратора. Взяли аппарат. Не дам вам работать. То есть вы изначально, чтобы полиция приехала, да, вы вытащили? Да. Для этого, чтобы, да, конечно, привлечь внимание. Естественно, зачем, куда я уйду на этот аппарат? Продам, что ли, ничего-то. Сотрудники заведения намерены написать на мужчин заявление по факту кражи и хулиганских действий. Клиенты же, в свою очередь, намерены вернуть свои деньги. Рамиль Шайдуллин, Айрат Назипов, Наиль Абдулин. Вызов 112. Зарезала супруга во время ссоры. Сегодня в Советском районном суде Казани стартовал процесс по делу женщины, обвиняемой в убийстве своего мужа в пьяной драке. Свою вину она не признает, но следствие уверено, что доказательств вполне достаточно. Из зала суда репортаж Ленара Гинатуллина. В ходе совместного распития спиртных напитков между сожителями возник конфликт, в результате которого женщина... Муж ее был. Они зарегистрированы были в браке. Почему он говорит, что сожитель? Родственникам подсудимой, видимо, хоть и было что сказать, но открыто высказываться они не пожелали и прятали лица от объективов, так же, как и сама подсудимая. Свою вину предъявлено меня обвинение по части 1 статьи 105 не признаю. Убивать, тем более, можете... Минуточку. Остановились на этом. Свои показания будете давать потом. Альфия Хуснудинова обвиняется в убийстве мужа, как указано в материалах дела. Вечером 15 октября они с мужем пили дома. Потом между супругами разгорелась ссора. И во время стычки женщина кухонным ножом нанесла ему 1 удар в область живота. От полученного в результате указанного преступного действия Хуснудиновой
Телесное повреждение Морев скончался на месте происшествия не позднее 0 часов 30 минут 16 октября 2019 года от колотого резаного ранения живота, проникающего в брюшную полость. Дочь подсудимой также утверждает, что мама не виновата. Говорит, отчим часто избивал жену, и в тот раз она просто защищалась. Но рассказ самой подсудимой сегодня услышать так и не удалось. Представитель потерпевшей стороны не явился на заседание, и рассмотрение дела было отложено. Но перед этим адвокат обвиняемой ходатайствовал об изменении меры пресечения на домашний арест. Но суд ходатайство не поддержал. Альфия Хуснудинова до 22 апреля будет находиться в следственном изоляторе. Ленар Гинатуллин, Константин Бушуев, «Вызов 112». Это все, о чем мы успели вам рассказать. В студии был Сергей Хайдаров. До встречи. И не бросайте вызов судьбе, вдруг она его примет.